Полицейские задержали двух жителей Одесской области, которые совершили разбойное нападение на АЗС. На заправку правонарушители пришли пешком около 5 утра. Угрожая пистолетом, разумеется, незаправочному 20-летнему оператору, они связали парня скотчем и отобрали у него личные вещи и 21 тысячу гривен с кассы и сейфа. После этого скрылись с места преступления. Совершили вооруженное награбление на заправку, завладели денежными средствами, мобильный телефон, часы, наушники. Спустя 2 дня полицейские нашли грабителя. Один из них – 31-летний гражданин соседнего государства, который жил в Рейне, а второй – 29-летний одессит. Задержали их по временному месту жительства. В ходе обысков у них изъяли оружие, личные вещи потерпевшего и деньги. Обом чоловікам слідчі повідомили про підозру у розбої за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Зараз підозрювані перебувають у ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна.